Логвинов щемит нижний интернет. Видимо, он на него все-таки сел. Он нашел щель в нижний интернет и решил ее закрыть навсегда. Че, дунем? Короче, мне сказали, что я козлиная и давно не выхожу на связь. Кирилл, иди нахуй, я Ты не зачем выходишь на связь, мудила? лошара, я охуенный, а ты говно какое-то. Если ты настолько, блядь, нищеб, что у тебя 4000 это жаба душит, то вали. Игры это, блядь, Блядь. большое искусство. А если ты... Даже меня жаба душит на 4000 рублей. А тут, представляете, это в каком году было-то, блядь? Это вот нарезка 19-го года. А когда он это записывал-то с Бонгом? Это еще, наверное, год там 2015. Жаба... Собственно, когда я еще смотрел Логвинова неиронично. А я смотрел неиронично Логвинова какое-то время. душит, то вали. Игры это, блядь, большое искусство. А если ты потреблять тупая, которая только о своем кармане думает, то пиздец. Довольный какой, блядь. Слушайте, а он здесь похож на Николая Соболева, между прочим. Обращаю ваше внимание, смотрите на лицо этого пухляша. Он явно угорает. У тебя 4000 это жаба душит, то вали. Игры это, блядь, Во-во-во, заломил ручки и встал, короче, на ящик из-под мыла. большое искусство. А если ты потреблять тупая, которая только о своем кармане думает, то пиздуй отсюда нахуй. Ты, блядь, не моя Дайте денег молодой, динамично развивающейся инди-компании Activision Blizzard. Пожалуйста. Ну 4000, ничего, что, жалко, что ли? аудитория, мне на тебя срать. И это, блядь, не ЧСВ. Ты опять начал неадекватно оскорблять свою аудиторию. Это Да СВЧ. какая моя аудитория, блядь, уважаемая, блядь, гопота, школьники и прочие, блядь, уебаны тупорылые. Запомните, вы, блядь, не моя аудитория. Когда курочку не завозят, у человека ломка. Мне на вас ссать, срать и положить вообще по-всякому. Вы говно. Запомните. Я понять не могу, а что это за День. звуки-то? Доктор Турнов Мачренген Биторс. Гарри, удар молнии, Хомяковский, спасибо за 50 рублей с покрытием комиссии. Не-не-не, ты подожди, этот ингибитор свой. Включишь его, когда мы доберемся до Рудова, может быть. Но это шутка, которую я не понимаю, к сожалению. За такое не забанят, Аквамен The Nuts. Я на всякий случай, наверное, не буду. Ютубер, у которого самый низкий рейтинг доверия. Блять, среди кого? Среди... У Путина. У него редко видосы выходят, и там чат предзаписан. говна, блять, и нижнего интернета. Блять, вы ебанутые, что ли? Бегаете вы... Вчера в колде зафорсили какую-то тему про СССР. Готовьтесь к массовому войну и разборов от часовечины. Ждем, готовимся неиронично. 2% дебилов и постоянно орут, что мне никто не верит. Блять, да где ты видишь крик души? Ну что? Аудитория такая. Эмо, интровертная, то ли хуй. Да, Эмма, они интроверты. Звуки он задней лапы постукивая части издают. Так, когда пошла. О, блядь, знает. Я просто угораю, сочиняю веселые истории про уебанов. В литературной, хочется верить, форме. Слушайте, а может быть он хвостом просто бьет? Знаете, как очень довольно золотистый ретривер. Пухленький. Я оскорбляю человека, который считает, что если все, кто покупает игры за 4, они ебаные мажоры. Ну они реально мажоры, блядь. Это какой-то 15-й год. Это еще те рубли. Я сейчас жилюсь отдать за игру больше 500 рублей. Поэтому я игры не очень много покупаю в последнее время, потому что игр дешевле 500 рублей особо нет сейчас. А тут 4, сука, 1000 рублей, блядь. Подайте бедные студии Activision Blizzard, у них денег нету, чтобы шлем Артаса выдавать за 25 лет службы в компании. Блять, просто говно. Я не считал, блядь, всех, кто покупает легальные игры, мудаками, блядь. Это сознание нищеёба, он говно. Да, сознание нищеба. Вот я когда был школьником, у меня в принципе денег не было на игры. Вот, в общем-то, я бы вообще ни при каких обстоятельствах игру бы не купил. Просто потому, что у меня технической возможности не было. Как бы я никак не мог принести деньги компании. То есть, как бы, когда игру пиздит там с торрента какой-то школьник, это на самом деле не приносит ущерба компании, потому что он бы не купил вообще ни при каких обстоятельствах, если бы не пиратство.
С ним вообще не надо Тем общаться. более, когда речь заходит про отдаленные места, типа там Приморье, Хабаровск, Биробиджан. Насколько оценишь продакшн Логвинова? Не, ну очень хайпово. Стандартно, но хайпово. Стандартный звук кальяна попробуй как-нибудь. Я употреблять не собираюсь, блядь, Качер. Ты меня не совратишь, сука. А то я и не то, что третий видос не будет, стримов не будет. Это ущербный Буду человек, сидеть балдеть. который никогда нормальным человеком не станет. Максимум воровать станет. Все А, просто. Не путайте, блядь, нищеёба и человека, у которого нет денег. Нищеёб — это который, блядь, вот он нищий и ебется во всем этом, и ебет себя, и ага, ебет окружающих. ага. А надо не ебаться, надо чилить. Вот все эти ебаные дрочеры, тупорылые. Блядь, он сюрикены если бы достал, ложись. Все нормально с бабами было, вы же понимаете, что они бы этой хуйней не занимались, они бы херней в интернете не страдали. Они же У сидят, тебя просто тяночки не было. короче, надрачивают, блядь, на свою порнуху целыми днями. Да, Дрочка, да, а потом не покупают игры по 4000 рублей. Вот суки, блядь. да, она же не расслабляет человека, она У этого человека было в жизни слишком много секса. Он аж сломался. наоборот, ну, повышает оголенность его нервов. Все мы, Ага. блядь, через это проходили. Никто им не дает, ну, реальных женщин у них нету, и вот они этим занимаются бесконечно, и потом врываются, и у них... Да, врываются в комменты к Логвинову и начинают дрочить, приговаривая: у, сука, 4000 рублей дорого, блядь. Тари, какие все мудаки. Парни, как вы вообще не умеете с женщинами общаться? Вы же очень задроты тупые. Она смотрит на себя и думает, какой же ты долбоёб, короче. 4000 рублей, блядь, потратить не можешь, сука. Не, похуй там кальян заказать, суши, еще что-нибудь. Ты, блядь, на этот, как он назывался-то, господи? На Titanfall, блядь, 4000 слить не может. Ты что, идиот, что ли, блядь? Тьфу, блядь, пошел нахуй. Просто дают уверенную в себе, а есть у тебя деньги или нет, неважно. Дают как бы нормальным чувакам с хорошим чувством юмора, которые могут развлечь. Да, с кальяном. Симпатичным. Не обязательно быть стройным, накачанным. Я довольно много девушек заинтересовал видеоиграми, но поскольку ты сам, скорее всего, ну, Ой, блядь. И еще миллион охуительных паст. говно, ну, судя по твоим комментариям, тебе все это не знакомо. Поэтому тебе, наверное, дают только Расстался с Тянкой, когда плохо пошутил про Логвину, не повторяйте моих ошибок. за денег. Когда денег нету, все плохо. Ну, вот тебя поздравляю, чувак, ты лох. Деньги. Все. Тут ты ненавидишь Украину, блядь, с чего? Вы ебанулись, что ли? С чего? Обожаю. Я всегда говорил, украинки самые красивые. Осуждаю. Да, у меня есть NVIDIA RTX. И чё? Платформа ПК — это кусок говна, на котором нельзя работать. На нем нельзя нормально играть. Ой, блядь. Но поскольку это вот... Согласен, Linux гораздо пизже. Это аналог автомобиля «Жигули». Эти люди тупые мудаки, которые стримы целыми днями смотрят, ну, которые игры, кстати, не покупают. Если смотрели Леон в очереди, посмотри по очереди сам, там все предельно понятно. Вы просто живете в своем маленьком мирке, вот, и думаете, что этот маленький мирок кого-то, кроме вас, блядь, заботит. Да никого это не... Действительно, все ссылки, я их сохраняю на той же стране, на том же листе таблицы, где очередь. Вниз справа от основной очереди, там они все в хронологическом порядке стоят. заботит. Обосрали вы Battlefield 5, блядь, стадо уебанов. Блядь, все, Battlefield 5 провал. Да какой, блядь, провал? 8 миллионов копий уже продали, уебки. Тупорылые, блядь, уебки. Рассказывает так, как будто ему деньги с продаж капают. Блядь, да всать на вас. Вы знаете, Я муслим и ты муслим. Вместе мы взрывная тима. Да, команда огонь. Спасибо, Витек, за полтинник. для нормальных людей вы все равно выглядите как долбоебы. Я вас всех поздравляю. Вы можете обосраться. Видел у маргинала бомбежку на Windows и ноутбук MSI? Нет, я ее еще не видел. Зато на маке заебись, даже файны перекинуть нельзя бесплатно. Но ты нищеёб просто, у тебя нет 4000 рублей, чтобы перекидывать MP3, блять. Послушай мой совет в формате MP3, убейся, сука. На ютубе, блядь, вы все равно останетесь долбоебами. Поймите уже, вы... Играй на PlayStation на ультрах 30 FPS нищеёбы. Вообще, если ты играешь на там не в разрешении 640 на 480, тебе 30 FPS, наверное, и зайдет.
Вы говно. Нормальные люди на говно не смотрят. Нормальные люди смотрят нормальных людей. Все, блядь. Извините. Ненавижу. Ну, в принципе, честно. Эй, парень! Что ты делаешь? Путаюсь с черными. А где твои родители? Они умерли. Нихуя себе, вот это О, ниндзюцу. привет. Меня зовут Тревор Мур. Я актер, сыгравший Скотта в этом сюжете. Вам, видимо, интересно, как мы это все снимали. Ответ Хороший – старый добрый голливудский фокус. С помощью особых технологий меня сначала сняли на фоне голубого поля. Чернокожий актер снимался в другом месте. Наши изображения совместили позже при монтаже. Нихуя себе. Вот так. Благодаря чудо-технике мне удалось сняться в безопасном месте, а с чернокожим работали за много миль от меня. Мне ничего не угрожало. Какая славная технология. Окей, последний панч прям топовый. Двигаемся дальше. Вот как вы думаете, Аквамен нацист? Please, in here. Heil Hitler. Осуждаю. Ах ты нацист, блядь. Ах ты, сука, проклятая. The Justice Society of America, a group of heroes aiding the Allies in World War II, makes an ally from the future, who sends them on a history-changing adventure. Веселый факт. Первое появление Аквамена в 41-м. Он пиздил нацистов за то, что они засоряют океан. Это происходит, когда вы слишком сильно гнобите человека, который с рыбами общается. Наступил на жука. Аквамена заебало, что его все поносят за то, что он бесполезный. Он решил поменять стороны. Hell Hydration. Ага. Нацисты думали, что они с Атлантиды, так что все заебись. Вот это, кстати, интересно. Что, оказывается, арийцы, они живут в Атлантиде.